Каждую ночь в дверь моей квартиры раздается 3 громких удара. Сколько я не подходил к двери, я никого не видел и никто не отзывался. Не выдержав этих шутников, я повесил камеру в подъезде и ждал утра, чтобы просмотреть запись. Той же ночью я снова услышал 3 громких удара, но даже не собирался вставать. Утром, просмотрев запись, я никого не увидел в подъезде. Я уже начал придумывать различные теории этому случаю, но подойдя к входной двери, я увидел вмятину на ней с внутренней стороны квартиры. Все это время стучали по двери из моей же квартиры. Но какого черта, если я живу один? В детстве я каждое лето проводил у бабушки в деревне. Любили мы бегать на кукурузные поля. И в очередной раз, когда мы забежали в поле играть в прятки и разбрались каждый в разные стороны, я увидел среди кукурузы большое пугало, распятое на деревянных досках. Соломенных пугал в лохмотьях было полно на поле, и я не обратил внимания на него. Я затаился и старался не шевелиться, чтобы меня не обнаружили раньше всех. Когда я услышал позади себя шелест и хруст, я подумал, что ребята бегут в мою сторону. И, повернувшись на звук, я увидел, как пугало стояло на земле и смотрела в мою сторону своим соломенным лицом. Я со страху ринулся бежать и кричать на все поле «Помогите!». Ребята не поверили моей истории, а когда я их привел на то место, то там были только старые доски без приколоченного пугала. С того случая я не ходил больше никогда в поля, а тем же летом нашли мальчика из деревни, убитого и приколоченного гвоздями к тем самым доскам.